Товарищи участники похода, торжественно вам объявляю, что наш маршрут начинается. Маршрут зимний, траверс Черногорского хребта. Мы пройдем Петрос, Гаверлу и выйдем на Пипыван. Я хочу, чтобы в этом походе вы проявили свои самые лучшие человеческие качества. Проявили смелость, опытность и отвагу. Ура! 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 Скользко, блин, капец. Натечный лед. Вы не говорите, что вы снимаете. Не захотели ставить. Этот дежурный. Подъем на Петрос, шквальный ветер, снег, туман и вообще капец. Как боевая лошадь, или наоборот тяговая. Врагу не сдается, наш муж говорит. Заходи в квартиру, если можешь. Эха! Хорошо. В следующую квартиру заходи. Блин, руки мерзнут. Хватит. Джентльмены, я хочу вас поздравить с восхождением на вершину Петрос.
Для многих из вас это первая гора в жизни. Для некоторых первая гора в жизни. Спасибо горе, что она надавила массу незабываемых впечатлений и отпустила домой с миром. Поблагодарим ее за это. Я надеюсь, что вы это восхождение запомните на всю жизнь. Ура, товарищи! Благодарю всех за проявленное мужество в условиях шквального ветра, неплохой видимости и погоды. Молодцы! Любу маленьку Украину! Так держать! Будьмо! Я тебе сочувствую, что у тебя нет сегодня ложки. Можно кушать. Приятного аппетита. Спасибо. Мораль всей басни такова. В походе нужна запасная ложка. Для меня, товарищи, в хорошем смысле слова. Подождите, а вы должны были спросить, а что у тебя в плохом? Продолжай. Вот, в смысле, я тебя спросил, ты сказал, товарищ, это палево какое-то. А можно будет обрезать? Я ничего вырезать не буду. А что такое товарищи в хорошем смысле слова? Товарищи А что такое в плохом? Да. Вот это мне больше всего. В плохом смысле слова товарищи, это как бы вот именно вот эта советская калька, которая всех называла товарищами в Советском Союзе. Ты имеешь в виду опошление термина товарищ? Да, опошление термина товарищ. А товарищ в хорошем смысле слова, это в принципе наше казачество украинское, оно так называло, ну как бы себе подобных, то есть своих братьев. Вот это слово товарищ. Это как бы святое слово, поэтому я в хорошем смысле слова, когда говорю товарищ, я влаживаю слово вот именно вот это вот казацкое, а не вот это вот пошлое советское. Джентльмены, За философию. за философию. Мать наук. Да, мать всех наук, обобщая вышесказанное. Да, Ура. опять переходим на женщин. К вопросу о климатизации. В отдельных источниках рекомендуется потребление небольших количеств спиртного. Для каких целей? Для того, чтобы разгрузить психику, разгрузить себя. И чем это обосновывается? Обосновывается элементарной вещью. Когда человек абсолютно находится в трезвом состоянии, он контролирует себя, он фиксирует свое внимание на себе, и как бы что максимум, что он может делать, это он как бы... Ну, это... Прошу прощения. Ну, предыдущий максимум да. То, что он может делать. Может делать, то есть он может еще максимально себе усугубить какую-то проблему. Если он немножко так расслабился, у него как бы вообще перестают, он концентрируется на каких-то других, он вообще перестает концентрироваться. И у него как бы процесс акклиматизации психологически проходит, не медицинский, а психологический, у него проходит проще. И вот и все. На себя. Неправильно тянешь. Ах, мой милый Андерсен. Это уже близко. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, Спасибо, kicking your пойдем can другому. all over the place, singing, we will rock you. We will rock you. Buddy, you're a young man, hard man, shouting in the street, gonna take on the world someday. You got blood on your face, a big disgrace, waving your banner all over the place.
put your bag into your place. We will rock you. Sing it. Красотища. We will rock you. Everybody, we will rock you. We will rock you. All right. Дежурство сдал. Дежурство принял. Ох. Товарищи участники восхождения, день у нас предстоит нелегкий. Желаю всех видеть на вершине счастливыми и здоровыми. И чтобы гора нас приняла в гости к себе и отпустила с миром. Ура! Ура! Что-то у меня с голосом кассет. Да. Народ, блин, прожженный такой. Ага, прожженный. Мне эта пораженность твоя совсем не нравится.